А еще сегодня хочу рассказать об одной такой вещи, что такое контроль качества. Ребят, контроль качества, когда компания проводит полностью объект, это не только, да, условно какие-то работы, которые мы проводим, но и подбор материалов на их техническое качество, которое должно соответствовать. Сейчас вам хочу показать один такой важный момент, который, если бы мы, например, не посмотрели, могли бы эту плитку замешать, а именно идет о дефекте плитки, то, соответственно, с этим у нас было бы, для заказчика это непонятно, но для нас это очень важно, так как мы нацелены на качество.